Вот сейчас, эти люди будут провоковать город места за Парижем, будем, переживать я не знаю <говорил> вас. Останавливайтесь. По Буринске, что здесь где-то прячется? Да был здесь козел. Все до масоны продадут землю, ту я куда захищал. Тихо. Сука, не мать. Сука, не вас! Без вещи. У нас заявка на, на 9 часов до 10.30. А как какие вы планируете? Вы здесь будете мы или вы сейчас, пройдетесь? Мы сейчас собираемся, от количества людей зависит, Мы будем или комбат уйти, или пройдемся до СТЕЛ. До Стеллы куда? да. А кто здесь сегодня вместе с вами? Сегодня жители города Запорожья, которые разделяют с нами позицию, что 9 мая это праздник победы. Это победа над нацизмом. А почему вы решили отдельно вашей организации выйти, вот сегодня, а не как бы к общегородским праздникам? Сегодня в городе Запорожье есть общегородские праздники. Сегодня идет полемика по поводу Бессмертного полка. Мы решили запросы объединиться в Полк Победы. Полк Победы – это запросы, это украинцы, которые сегодня чтят День Победы. И эти акции будут продолжаться, работа будет продолжаться, работа по поддержке. это связано с 9 мая города Запорожья, помощи ветеранам. самое главное, передать из поколения в поколение память о 9 мая, о Великой Отечественной А вам не кажется, что как раз вот аналогия с беспертным полком и как бы прослеживается? Кстати, аналогия в головах у нас, потому что сегодня на колену Сегодня не аналогия с полком. Пол Победы – это организация, организованная в городе Запорожье украинцы. И мы не имеем права забывать те события и забывать подвиг советского солдата, который освободил только Украину и страны бывшего Советского Союза,

Вот две елочки. Две елочки. Привет. такие танцы но... Расскажите, кто у вас на фотографии? Дед. Дед? А где воевал? А где воевал? Промолчите? Где воевал дед? Нет, ну в Красной Армии воевал, естественно. Ну, это было. Славь. тысячи евреев отрасывают рассвет и последние следы в Запорожье.

напал на Украину? А, не надо вешать, не надо вешать ярлыки, не надо подними зачем вы провоцируете? Кто напал на Украину? Ну зачем И вы провоцируете? 5 мая, в я сюда пошел праздновать День Победы. Это разве праздник? Это да, для меня праздник. А потому, в чем что, радость? Давайте миллионах яwort... убитых? Подожди. совсем

А вот игорь, а ты горь! А ты горь! А ты хочешь делать? Давай, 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 давай. А ты хочешь, давай, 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 давай я люблю деда, я помню его. Я хочу посмотреть, чтобы люди увидели его заслуги. Где ты раньше Еще назад, назад. Да, я тебя боял, я. Блага боялся. Ага, боялся. Ага. А кого ты сказал уходить? Вернулся я. Поехали, назад двигаемся, назад. Назад. уже было сидеть.